Ах ты, попик-то засратый, подслушиваешь, да? Hey you, stay out of it. This is none of your business. I'm gonna teach this little slut how to behave. What the hell is going on? Huh? Подстраивайтесь под ситуацию, подкупайте собеседников лестью и прибегайте к завуалированным оскорблениям. Look, markings on the floor. Just a bit worn out. Здесь, в принципе, тоже никаких подсказок она не оставляет, как бы. Ну, может быть, и оставляет, но я не догоняю просто до этих. A message using invisible ink. I bet you use a limit to leave a message. Now, how do I reveal the message? Что чисто теоретически на картинах нужно смотреть на самого защищенного, на кого-нибудь, вероятно, солдата какого-то. Походу дела его мать реально ее там оперировала. Сара де Рише. Зашибись, что-то совсем Луи стало херовенько. О, бляха, двумя способами изучили и два разных вообще момента. Кстати, действительно, один экзорцизм момент, а другой момент эпилепсия. И вот что правда, а что нет. Excuse me, but speaking frankly, why would you care? I know your mother very well. Да хватит там стучать, а? А то я тебе сейчас по голове постучу. Ключ с кольцом. Опачки. Dear Monsieur de Riche, please excuse me, but I am unable to join you at present. However, rest assured that we are doing all we can to resolve the case that concerns us. By the way, enclosed, you will find a key that will enable you to retrieve the personal effects your mother left behind. Yours faithfully, Lord William Mortimer. Как интересно. Мортимер-то какой подхалим оказался. Так, хватит. Хватит мне стучать. Сэр Вашингтон. Святой Матвей. Оооо. Медик. Нет места. Бляха, муха. Хватит мне стучать, сейчас я иду. The incredulity of Saint Thomas. Apostle of Amun. Why is Caravaggio represent Saint Thomas putting his finger in the wound? Thomas looks on but doesn't touch. Палец в рану вкладывает. Бляха, точно. Охренеть. Все стучит, стучит, стучит. Во! Golden elixir. Вы получили предмет золотой эликсир. Окей, не знаю, надо было, не надо было, но тем не менее взяли. Получили монету. Иду я, хватит стучать. Стучит, да стучит. Слушай, ты уже руку себе, наверное, расплескал там по всей двери. В двери уже дырка, наверное. Ну, слушаю вас. Excuse me, am I bothering you? Не, ничего такого. Not in the least. Is something wrong? I'm going to need your help. Do you remember the young lady we spoke of in the hall? Да. Elizabeth Adams. Home introduced her to us. Yes. Well, she is the daughter of my friend, the Vice President John Adams. But she is supposed to be dead. Yeah, that's bizarre. Fair enough. Good heavens! I was present at her funeral. It is disturbing indeed. Yes. I need to make sure it's her. That's where you come in. I want you to distract Elizabeth while I search her room, and perhaps get my hands on some important information. At least, I hope so. Elizabeth is in the small salon. If you hurry, you can still catch her. I just need 10 minutes. But if my vision is true, there are two men nearby discussing very important issues, and one of them looks much like Mortimer. Washington is very kind, but I came to this island for my mother, not for his ghost stories. Проверить надо бы свое видение. Что там с Наполеоном он базарит? Мортимер, да, с Наполеоном там базарит. И Вашингтону, по идее, надо бы помочь. Что там за зомби-дочь? А это уже может привести к тому, что мать здесь причастна. Его, потому что она к оккультизму была. Ну давай Вашингтону поможем. Count on me, sir. Thank you, my friend. Keep Elizabeth downstairs as long as possible. She must not return to her room. Trust me. Офигеть. Получено достижение сын Лафайета. А, сын Лафайета. Lady Adams is in the small salon. I better hurry.
Пойдем, пойдем, Луи, давай. Скорее. Не в ту сторону я побежал. Луи, your strength from your objective. Ага, точняк. Не в ту сторону Луи побежал. Я это тоже, кстати, заметил. В малой гостиной. Нам нужно вниз же спуститься. А почему я не туда побежал? А, ну да, вот, все, спуск. Да в малую гостиницу дристать. Подожди. Давай, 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 скорее. А где малая гостиная? Вот. Ах ты, попик-то засратый. Подслушиваешь, да? My son. Oh, you are a godsend. What's the matter, your eminence? I believe a Miss Adams may be in danger. What do you mean? Do you hear that? She is being manhandled in this small salon. By whom? I don't know exactly. A thug, a Frenchman, it seems. By the cut of his cloth, I'd say he's a member of the French Revolutionary Government. You should do something, my son. Я уже иду. I was supposed to make sure Adams wouldn't go back to her room. Don't worry, Your Eminence. I'll take care of it. Probably nothing to worry about. Do you want me to call for help? Please don't do anything. I'm sure with a little goodwill, everything will work out fine. Так я не в ту комнату похреначил, что ли? Don't wake up the whole manor, please. Thank you, my son. May God watch over you. Бля, я не в ту комнату попёрся. Дебилоида кусок. Или всё-таки в ту? Правильно я пришёл. Правильное место. Поиск решения. Вы можете достичь цели разными способами. Тщательно обдумывайте свое решение перед тем, как сделать выбор. Ну, у меня же есть прокачано до второго уровня манипуляция людьми. If we were in France, I'd have sent you to the guillotine for what you just said. Please, just let me go back to my room. Hey, you, stay out of it. This is none of your business. I'm gonna teach this little slut how to behave. What the hell is going on? Huh? I don't think you know who I am. Stop. I beg you. I didn't mean to. Don't hit me, please, sir. Shit. If I step in, Adams might just run back to your room. And if I do nothing, yes, Washington will have enough time to search, but this girl's gonna suffer. Damn it. What should I do? Ну, пока не вмешиваться. I apologize. Have mercy. Please have mercy. Безнравственный. Нифига у него шнобель. Mercy, have mercy. Where's that smart mouth now? I'll teach you a little respect. Look, you dumbass, are you deaf? She said she was sorry. Call me that again. That's what I thought. Now get out! I have to deal with this dirty slut. Так он уходит совсем? А почему он совсем-то ушел? Well, did you get time to search the room? Yes, I found out many things. Good. Did Elizabeth give you any trouble? Elizabeth? No. Well, you could have mentioned she was with a raving maniac, huh? What do you mean? She was with a Frenchman. He was about to beat her when I arrived. What the devil are you talking about? I thought he was gonna kill the poor girl. Did you intervene? I did what was necessary to give you enough time to search her room. Good work, my friend. I knew that I could count on you. So tell me, did you find any information? Oh, yes. What I've found is likely to upset you. What do you mean by that? Elizabeth is indeed the daughter of John Adams. Why pass her off as dead? I found her medical file. It appears that for many years, your mother was her personal doctor. What From what I read, she behaved more like a butcher than a doctor. What are you talking about? Расскажите, Вашингтон. Сэр Вашингтон. I'm not a child. What's going on here? John believed that his daughter was possessed. He appealed to your mother to save her, but
the treatment she inflicted on the poor child. Ну да, у нее шов такой на голове. Look, stop beating around the bush. What exactly did she do to her? Do you believe your mother capable of torturing a child? Да, если того велел долг. Ни хрена. Пытать детей, если это долг. Жесть. Я не знаю, ну судя по ее внешности, в принципе, она способна. Да, если того велел долг. My mother got her hands dirty for the common good, so don't be too quick to judge her. For the common good? We're talking about the vivisection of a child. Of tattooing her from head to foot with a red hot iron. Stop this. For her fifth birthday, she inflicted the stigmata of Christ on her. And for her tenth birthday, a hysterectomy. What kind of gift is that My for a mother's child? Not a monster. I do not doubt that your mother meant well, but the techniques described in the file, it is pure torture. Бляха-муха. Ну, я просто не знаю. Она же занималась всякими такими штуками, дрюками, и не знаешь, кому верить-то по факту. Я почему-то склоняюсь к тому, что это может быть правдой. Да, она занималась оккультизмом, а оккультизм не всегда был добрым таким и веселым занятием. Ну давай, поверим в его версию. Please, I need some time alone. I have seen some horrors in my time. But if what is written in these damned documents is true, be brave, my boy. Охренеть, конечно, я в шоке. Я в шоке. Девушка. Ага, эликсир, хорошо. Это что у нас? Отдыхать. Может быть, здесь есть какой-то подвох? Может быть, он может какие-то детали особые увидеть? Или это чисто для красоты? Вот догадайся, для чего эта функция была сделана. Ну, конечно, статуя очень шикарная. Такая прям, ух! Слово из головы вылетело. Как ее можно охарактеризовать? Гигантизм тут не подходит. Монетка. Китайская причем. Интересно. Надо пойти... пойти спросить, она жива, цела вообще? Блин, закрыто. Ой, как же так-то? Со шлюхой он там один развлекается, что ли? Это недопустимо. Подниматься пока раненько. Надо нам тут еще... полазить, посмотреть, есть ли какие-нибудь интересные вещи. Вполне может быть, что есть. Это присесть перед камином. Есть что-нибудь в камине интересное? Вот в камине ничего интересного нет. А если мы вот в эту комнатенку, например, заглянем? Ну-ка, а на улицу можно выйти? Нет, нельзя. А вот сюда выйти можно? Опачки. И еще якорцы. Замечательно. А это что такое? Нельзя. Нельзя. Почему ничего нельзя? Как в детском саду. То нельзя, это нельзя, все нельзя. Эмили! Эмили, впустите меня. Тревожные времена настали. Дачес Эмили Хилсборо. Да, вообще, конечно. И выбор, главное, такой. Казалось бы, и один правильный, и другой правильный. Your Eminence, what are you doing here? I was worried about you, my son. How did it go with Miss Adams? Уклонение недоступно. А почему недоступно уклонение? Цель оправдывает средства. Это нельзя. Это нельзя. It could have been worse. Let's say that Miss Adams will remember it for a couple of days. What? Did you not intervene? Of course not. What did you want me to do? That thug could have snapped me in half in two seconds.
So, you prefer to let that fragile young lady take a beating rather than risk getting slapped around a bit yourself? Mr. De Ricci, your mother would not have been proud of you. Listen, next time it happens, join me instead of hiding behind the door. If you're gonna talk big, back it up. Вот это точно. You should be ashamed. I will pray for your soul, my son. My son, I have another problem. I wanted to speak to you about something important. Do you still have my letter on you? The one I gave you in the hall? Why do you ask? I have a name to add to it. Недоступно. Ааа, почему недоступно? Ну на, держи. Here it is. Thank you, my son. Ah, I see that it's still sealed. I was right to put my trust in you, Louis. Give me one second, please. Отлично. Мы этикет подняли. I can't imagine what would have happened if I hadn't added this name to the list. Please, be sure to give this letter to Sarah the moment you see her. Обязательно. Count on it. Have a good night. Взаимно. Так он сосед мой. Он мой, мать его, сосед. Луи де Ричи. Пойдем. I'm exhausted. Better go to bed. I'll search my room tomorrow. If mother stayed here right before me, you never know. And Mortimer had better show up. Семь кругов ада или что это такое? Мне кажется, там какие-то есть такие фишки, через которые можно подглядывать. Получено достижение. Сходил за хлебушком. Я не спас леди Адамс от избиения, я испугался Пирю. Развилось дохерище. Но успехов явно больше. Ночная прогулка. О! Хорошо. Хорошо. Этикет у нас открылся. Ура! А вот это у нас попросту закрыто. Сколько бы мы ни прокачивали, мы этим пользоваться не можем. А, нам нужно желтых. Видимо, желтых прогнать круг. Да? Чтобы активировалась вот эта вот фишечка. Или нам нужно... Ну, здесь мы... Да, просто нужно было подтвердить свой этикет. Это что такое? Трезвенник. Этикет плюс одно очко. Выполняет задание, не принимая стимулирующих веществ. О как! Выжатый лимон. Потратить все очки действия во время выполнения задания. Ха-ха. Прикол. Археолог. Языкознание до третьего уровня. Блин, ну это круто, конечно, офигеть. Вот эта вещь у нас до третьего уровня. 11 очков. 11 очков. Хотя, в принципе, 11 очков это, ну, 3 уровня, грубо говоря, без одного. Расходует на 3 очка действия меньше. Подстраивайтесь под ситуацию, подкупайте собеседников лестью и прибегайте к завуалированным оскорблениям. Вот это бы нам, наверное, помогло бы с Пирю. Наверное, нам нужно еще одну хитрость запилить. Потому что взламывать уже приходится. Так, вот это дело. Вот это дело. Оккультизм. Может быть, пригодится. Или может быть не пригодится. Вот навык не получен. Вот в чем беда. Навык не получен. Не расходует. Подожди. Расходует на 3 очка действия меньше. То есть, если третий уровень, то не расходует очки действия? Я что-то не понял, если честно. Блин, интересно, интересно, интересно вообще. Будьте в курсе последних достижений науки и медицины. Ну, у нас все по чуть-чуть здесь. Ну ладно, будем потихонечку в манипуляции вкладывать. О, еще восстановилась троечка.
А чё ты так посидел, дружище? А, это просто пересвет такой дикий был. Думал, он посидел за ночь. Да, ребята, игруха вообще, конечно, крутая. Мне очень нравится. Стоп, а кто свечи затушил? In my vision yesterday, I saw that mother had this room before me. I'd better search the room. Who knows? Maybe she left me something behind. Матушка тебе оставила шкатулку, которую мы уже взломали, но там ничего дельного не было. Выберите манускрипт. Доступный манускрипт. То есть этот манускрипт уже прочитан. Да, этот манускрипт уже прочитан. Убеждение, оккультизм, наука. Это мы еще не собрали. Давай убеждение прочтем. Это мед? Да, он не... Это мед? Да, он не идет. На балконе очень много всяких фишек, сто пудов должно быть. Так, стоп, вот. А, это мы видели. Это мы уже видели. Вот, здесь мы не смотрели. Writing material. Сколько бдительность. Ага, бдительность. А недоступна бдительность, а? Бдительность, мать ее, недоступна. Это печально. Last judgment. Страшный суд. Че, судьба у тебя такая? Dear Monsieur de Richet, please excuse me, but I am unable to join you at present. Ага, я понял, это мы уже слушали. I haven't even had time to unpack my cases. Подушечку, давай. Nothing. Серьезно? The torture of Ixion. Condemned by the gods to lose his mind because of his arrogance. Якорцы. Ага, я думал, мы уже потайную штуку. Что это? Коллекционные монеты. Ёлки. Ну, в комнате что получается? Раз, два, три, четыре двери. Пойдем-ка выйдем на балкон. А это мы уже, походу, в другую комнату войдем. Это очередные монеты. Это что у нас? Еще монеты. А вот дальше мы уже пройти не можем. И это чисто теоретически комната Попика будет. Unoccupied. Unoccupied, понятно. А почему мы туда не можем войти? В Unoccupied Room. Если там никто не живет, мы никому не помешаем. Подозрительно. Что это? Ага, это просто взглянуть на красоты здешней природы. Ну да, высотища. Видно очень все далеко. Нифига, мы вот оттуда вошли. В эту бухту. Еще медок. Но здесь ничего такого нет. Книги. Книги, значит, тоже особого интереса не представляют. А здесь вот это дело все прикрыто. Здесь кто-то тоже должен жить. A priest robe, crosses. Must be Piaggi's room. Так давай войдем. Пьяджи, не Пьяджи. Пьяньжи. Пьяджи. Так. Look. Markings on the floor. Just a bit worn out. I was hoping to find something leading to a secret passage. Oh, это секретный ход. This book is well stocked. Oh, this book has been put back the wrong way round. A voyage around the world. The travel log of the explorer Louis Antoine de Bougainville. One of mother's favorite books. What a coincidence. Может быть, за книгой кнопка? It's just too much. I don't know what's going on here, but if you felt threatened, I'll bet you'd leave a clue, wouldn't you, mother?
Found it. A faint sign of the order, barely visible. Так. You undoubtedly must have hidden a clue in this book. Let's see if I can find anything else in this room. Снова бдительность. Посмотрим, найду ли я в комнате что-то еще. I'm not far from solving the puzzle. I must keep searching. Look, markings on the floor. Just a bit worn out. I was hoping to find something leading to a secret passage. Слушай, ну этот worn out не может просто так появляться. Ты понимаешь, нет? Ты понимаешь, нет? А, Луи. Луи, Луи, ядрен батон. Я бы пришел бы тебе показал, что надо драть этот шкаф на себя. А он ходит, говорит, да, тут что-то как-то странные следы на полу. Угу. Бдительности нам с вами трындец как не хватает. Saint Jerome and the Angel. Yet again, art with political undertones, with an image of a saint hearing voices. Так. Так, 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 так. Момент истины. There's a circle around the lock here. Must be the trunk Mortimer was talking about. The key should open it. Одно очко мы потратим. Так у нас же ключ есть. Мед и янтарь. И все. Это какой-то абсурд. There's a note. Effects of Sœur de Richer to be given to her son, Louis. I should probably take it. I have no space left. I'll retrieve it later. I have no space left. I'll retrieve it later. Осколки янтаря мы взяли. А вот мед не взяли. Saturn devouring his son. Ага. Пожирающий. I saw the same theme in the hall. Это мы видели. I wouldn't like to be his son. Это мы видели. Здесь мы уже тоже были. Бдительности не хватает. Трындец, вот реально. Ну серьезно. Nothing. Здесь мы тоже уже все обсмотрели. Специально вот не осмотрели, а обсмотрели, потому что по сути здесь реально вот следы. Книга. Inferno by Dante. От Данте мы уже видели. Hope, all ye who enter here. Lovely lectures Mortimer is giving to his guests. Very jolly. И выйти нельзя? О, хо-хо-хо. А как же быть? Not far from solving the puzzle, I must keep searching. Стоп, надо посмотреть, что дают предметы вот эти вот. Не потратив очков действия. Отрицательный эффект. А что за отрицательный эффект? Видимо, от какой-то наркоты. Наука. Вот что нужно. Реально нужно. Как же. Здесь ловкости не хватает. Ну это янтарь, это не так. Не так важно. А других книг что, нету? Других книг нету.
Может быть, здесь какой-нибудь подсвечник. Что-нибудь нам скажет. The conversion of Saint Paul by Caravaggio. Это мы смотрели. It doesn't look like a copy, but I was sure the original was in Rome. Ведь в камине что? В камине ничего. Очень странно. Очень странно. Найти подсказки, оставленные матерью. Это мы посмотрели, это мы посмотрели, это мы посмотрели. И это мы посмотрели. А вот мы вверх не смотрели. When you know that the artist represented herself as Judith beheading her mentor, who had raped her. И снова пальцы в разрезе. И еще такое же. Я что-то вообще не могу вкурить. Что это на стене? Какая-то козявка. Опять сына пожирает. Какие же она могла оставить знаки? Сын же не обязательно должен быть детективом, правильно? The incredulity of Saint Thomas. Why is Caravaggio represented Saint Thomas putting his finger in the wound? Thomas looks on but doesn't touch. Мы тоже не можем посмотреть. Удивительно. Inspiration of Saint Matthew, or Matthew writing his gospel, dictated to him by voices. I haven't even had time to unpack my cases. Dear Monsieur de Richer. Я в шоке. Матушка, матушка, что ж ты спрятала? The torture of Ixion. Condemned by the gods to lose his mind because of his arrogance. Какие же она подсказки могла оставить? Я реально теряюсь в догадках. Это уже чужая территория, сюда не пройти. Здесь никто не живет. This room looks unoccupied. Бутыль, ну вот что бутыль? Бутыль никому не нужный. Может быть, в цветах что-то спрятано. Что это? Это мед. Он тоже не лезет. Здесь, в принципе, тоже никаких подсказок она не оставляет, как бы. Ну, может быть, и оставляет, но я не догоняю просто этих. До этих подсказок, ну реально. Удивительные вещи творятся. A priest's robe, crosses, must be Piaggi's room.
Там письмо какое-то лежит. Кстати, надо еще... Еще раз за шторками посмотреть. Потому что... Это ад Данте, он нам тоже ни хрена не дает. Еще вот здесь. Не, нифига. Нифига. Look, markings on the floor. Just a bit worn out. I was hoping to find something leading to a secret passage. Как же это можно использовать-то? I'm not far from solving the puzzle. I must keep searching. И выйти нельзя. Вот что самое печальное. I have no space left. I'll retrieve it later. All right. I've retrieved everything. Ну, ты забрал все. Гордись собой. Saint Jerome and the Angel. Saturn devouring his son. Again? I saw the same theme in the hall. I wouldn't like to be his son. Nothing here. I wouldn't mind a nice strong coffee though. Nothing here. I wouldn't mind a nice strong coffee though. Не понял, что-то изменилось, новые. Новые вещи стали появляться. Странно. Странно. Книгу он, значит, взял. Шкатулку он опустошил. Что-то дзынькает, а что, непонятно. Я вот не понимаю. Writing material. I haven't even had time to unpack my cases.
Тоже не может унести. Nothing. Я что-то в ступоре. Of Ixion, condemned by the gods to lose his mind because of his arrogance. Чё ж ты к Иксиону к этому пристал? This room looks unoccupied. Какая-то хрень. Может быть, здесь какая-то подсказка? Может быть, он должен подольше посмотреть, чтобы понять что-то, разобраться, я не знаю. Да не. Нифига. Ну вот, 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 ну и что тут? Он причал. И, кстати, по нему мы шлялись. Не, нифига. Нифига. Это опять мед. Все шкатулки мы... Да вот же! Что-то будет undermine my botanist appreciation for the local climate. Так. Let's recap. My mother was in this room. I found a rare edition of her favorite book. She must have left something behind. She must have used the writing materials. What if she used lemon juice instead? An old trick used to hide messages. Может быть. Using invisible ink. I bet she used a lemon to leave a message. Now, how do I reveal the message? А что-то помню я, такие фишки какие-то были. По поводу... еще что-то на полу появилось. Типа невидимые чернила, лимонный сок и так далее. Вот, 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 начинается. Оценить пользу пепла. Apart from getting the book dirty, I can't see any use for this. Не трогать. Пепел нет, пепел нет. Соком каким-то, скорее всего, что типа лимон войдет с ним в реакцию. Кстати, вот, по поводу кофе. Nothing here. Этот ничего нет. I wouldn't mind a nice strong coffee, though. Нам нужна какая-то сейчас субстанция. Скорее всего, это чернила. Или воск. Подумать над применением. Оценить пользу свечи. Сложность 3. Сложность 2. Ну, конечно, даже то, что полегче. Ah, secret writing. Many people use this method for their secret correspondences. Light the flame and the ink appears. Думаешь? Пока не будем трогать. Еще посмотрим варианты. Nothing. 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 Че, медок будем брать? Давай-ка мы с тобой медок захаваем и заберем. I haven't even had time to unpack my cases. В моих чемоданах ничего нет интересного. Решить.
Подойдут ли чернила, наука, вот. I don't see how it's technically possible for one type of ink to reveal another. It doesn't make sense. Ну да, согласен. По крайней мере, мы каким-то образом, используя навыки определенные, улучшаем свои... улучшаем свои возможности, или, как сказать, увеличиваем шансы на успех. Потому что от балды, что-то схватив, можно обосраться, мягко говоря. Кстати, еще на балконе пузырь стоял. И, скорее всего, он там неспроста стоит. Че, еще метка захаваем, дружище? Давай. Пузырь, скорее всего, неспроста здесь стоит. Да мать твою нафиг, спроста стоит все. Давай заляпаем ягодой туда-сюда гадой. Хотя, скорее всего, действительно, когда нагреваешь лист, лимонный сок, лист чуть-чуть темнеет, а лимонный сок проявляется. Давай попробуем. Куда ты ее дел? Куда ты ее дел? Ну давай попробуем. Нагреть страницу свечой. It's working. The heat reveals the message. Let's see what my mother wrote. Where all eyes size you up, you must pass by the Gorgon. Gorgon was the name of Medusa in Greek mythology. On the other hand, where all eyes size you up, I don't get it. And judging by the number of paintings in the manor, could be anywhere. After that, she adds, beware hero. The beast always charges the best protected soldier. And that's its weakness. What is my mother trying to tell me? Since you've gone to so much trouble, you must not have only found something important, but you must have also felt like you were in great danger. Now I better hurry and find that damn Medusa. Sir, dinner is served in the Red Salon. Typical. I'm not hungry. Please give my apologies to all the guests. Sir Holm requests your presence, sir. Well, I guess I'm just gonna have to wait before going and looking for my Medusa. Tell him I'll be there in a minute. В общем, посвященным стал. Класс. В общем, у меня такое сложилось впечатление, что чисто теоретически на картинах нужно смотреть на самого защищенного, на кого-нибудь, вероятно, солдата какого-то, хорошо защищенного человека, на которого кто-то нападает. Здесь, в принципе, на наших картинах все голые. Look, markings on the floor. Just a bit worn out. Да ёлки-палки. Неужели ты не понимаешь? Ну вот, например, кстати, сейчас мы взглянем. Saturn devouring his son. Again? I saw the same theme in the hall. I wouldn't like to be his son. Самый защищенный. Сейчас быстренько пробежимся, взглянем по поводу самого защищенного. Не, ну здесь просто такого нету. Ну ладно. По крайней мере, книгу мы проявили, поняли вообще, о чем там говорится. If I get a chance, I may have to take a little tour through the rooms of the other guests. Ну, например, к Попику. Monsignor, his eminence Cardinal Piaggi. Пьяджи. Мы ж могли в комнату Пьяджи зайти через окно. Почему мы этого не сделали? Это вообще не комната, это какой-то тупик. Ага, Джордж Вашингтон. Let no one disturb me, I'm busy. Too bad. I'll see him later.
Джордж. А Джордж, это я. Джордж. Президент Джордж Вашингтон. Твою мить. Может быть, к Келли мы сможем зайти? That's the door to Elizabeth's room. Опачки. For God's sakes, what happened in here? Ни хрена. Тут жопа творится. Твою ж. Обугленная какая-то шкатулка. A chest with a half-circle pattern. С полукругом, глянь. Открыть ключом. Взломать. Сложность 1. Ключ мы можем найти. Давай поищем пока ключ. Мы можем найти в этой комнате какой-нибудь ключик. И попробовать его туда засунуть. Смотри, что творится. Оккультная какая-то ересь. Пентаграмма. Правильная. Здесь вообще что-то происходило непонятное. My dear Elizabeth, I'm writing to inform you of some unfortunate news. We won't be able to meet as planned on the first Sunday of May. I've been told that you're no better, and unfortunately, your brothers and I are absolutely snowed under by the work required to govern this new country. Please excuse us. As soon as we can get free, even if it's just for a day, I promise we shall come and see you. Your loving father, John Adams. P.S. Don't hold it against your mother. She still isn't ready. Please don't judge her. I'm sure you'll be able to put all of this behind you one day. Ага, значит, у нее в жизни тоже не просто так все было. Зеркало. Луи не видно в зеркале, не видно. Жаль. Недочет движка, видимо. Так здесь обряд проводили. Ритуал какой-то. Ага, кармелитовая, кармелитская вода. Я сейчас такой... И телепортировался. Ключ. Коллекционные монеты. Нет. Почему стоишь столбом? A novel of the initiation of a young woman into polite society. Устойчивость Элизабет Адамс мы нашли. Что же это? Что у нее за устойчивость? Кстати. Оккультизм плюс одно очко. Честный плюс одно очко к этикету. Это за то, что мы письмо не вскрыли. Безнравственный. Убеждение. Стоимость применения повышена на одно очко действия. Не вступились за леди Адамс. Навыки. Убеждение. Вот оно. Но навык не получен. Вот в чем беда. Как мы получили этикет, я понять не могу. Неужели мы 4 раза использовали этикет? То есть уже 5, смотри-ка. Нужно 3 раза использовать, чтобы разблокировать. А потом уже будет 5, потом будет там... потом будет 4, видимо. Хотя нет, в этикете 5. Ну, видимо, в разных по-разному. Ну так... Навыки, журнал... Черты, это мои черты. Навыки, карта. Журнал, вот. Глянь, у нее что-то вообще. Вот у нее головешку ей продолбили. Походу дела, его мать реально ее там оперировала. Сара де Рише. Мортимер. Кстати, Мортимера фотографии нету. Элизабет Адамс. Устойчивость к психологии. Какая там нахрен психология? Там уже. Бонапарт, Наполеон. Бонапарт. Холм Грегори. Переужак. Тоже ничего о нем не известно. Пьяджи. Слабость к манипулированию. Ну, понятно. Но это мы сами. Слуги, слабость к манипулированию. Джордж Вашингтон неизвестно. Эмили Хилсбороу. Устойчивость к логике. Эмили Хилсбороу. Так в чьей мы сейчас комнате? Вот в этой комнате мы сейчас. Вице-президент... Да, я перепутал, ребята, я обосрался.
Я не в комнате Эмили Хилсбору, я Элизабет и Эмили. Для меня Элизабет и Эмили — это одно и то же имя. Тут Эмили, оказывается, живет, а не Элизабет. Я же опять все перепутал. Подожди. Иди сюда. Иди сюда, иди сюда. Эмили — это герцогиня. Элизабет, короче, короткое имя Эмили — это герцогиня, длинное имя Элизабет — это вот эта вот самая девица, которую... Да, это ее. My dear Elizabeth, your last letter gave me much cause for concern. Your words were so cold, as if emotions no longer matter to you. Father maintains that the secondary effects of your treatment still trouble you, but that they will soon subside. Should I believe him? I cling to the belief that we shall soon see each other again, at long last. Write soon. Your loving sister, Abigail. P.S. Don't forget to tell me what present you want. Трындец, это уже третье именно Э, хотя по сути по-английски вот он сказал Abigail, а не Abigail. Вот странно, вот я всегда думал, что это Abigail, а это Abigail. Ключ? Ключ с пятью кольцами. Чего? 30 November, 1791. My dear sister, the cancellation of our reunion hit me like a stab to the heart. Father told me it was for your well-being, but I can't help but blame him. He claims that your condition has worsened and that it could be dangerous for both of us if we met. If only I knew where you were, believe me, I'd be at your side. I haven't received any news from you in a long time. Please write. Your loving sister, Abigail. P.S. I hope you like the enclosed talisman. Это ответ на то письмо, на предыдущее, видимо. Ключик какой-то мы нашли. Здесь ничего не видать. Сверху. Сверху тоже, смотри, здесь тоже оккультные вещи какие-то. Это сколько получается? 8. Так у нее пентаграмма и на потолке. Ты посмотри. Это, видимо, так специально все расставлено, чтобы пентаграмму можно было и на потолке соорудить. Мед. Брать некуда. Одурманивание. Вы приняли 4 стимулирующих вещества во время выполнения задания... Или отравились. Шкала времени больше не отображается во время разговоров. Выпейте флакон золотого эликсира, чтобы прийти в себя. Трындец. Honey, the remedy of the gods. И я не мог вот сюда подойти. Box containing some kind of white crystals. Попробовать кристаллы. Лизнуть, что ли? Конечно же, науку надо применить. These are magnesium crystals, a fairly effective remedy for easing anxiety. Ага. Давай попробуем. Well, see what it tastes like. Ugh. I really need to stop tasting everything I find now. Измождение. Вы столкнулись с устойчивостью. Одно очко действия заблокировано. Выпейте флакон золотого эликсира, чтобы прийти в себя. Зашибись, что-то совсем Луи стало херовенько. Отойти. Якорцы. Лучше бы золотой эликсир был, а? Что вы так надо мной издеваетесь? Правда, издеваются, да, вообще? Вот реально. Трэш какой-то. Ну ладно. Здесь мы все осмотрели, по-моему. Ну да. Мимо зеркала мы ходили. Здесь мы ходили, бродили. На полке ни черта интересного нет. Вот жадность что делает, да? Что делает, мать ее, жадность? Вот хотел забрать мед везде, в каждой комнате забирать этот медок. И хер там плавал, блин.
Ну, давай ключиком попробуем. A chest with a half-circle pattern. А ключика-то нема. Значит, будем взламывать. Ага. Золотой эликсир. Скажи, что это золотой эликсир. И записочка. Untutored hand copied these notes. Looks like a healing method. Well, that's a pity. The writing is barely legible. Изучить заметки так и изучить. Это оккультизм, а это наука. Вот с помощью чего лучше заметки изучить? С помощью науки или оккультизма? Давай попробуем с помощью оккультизма. Feet and hands are bound. A piece of cloth in the mouth prevents the tongue from being sectioned. It looks like preparation for an exorcism. Is Elizabeth really possessed? Можно с двух точек зрения изучить? Давай попробуем, ладно. The note suggests binding the feet and hands, then blocking the jaws using a piece of cloth to prevent the tongue from being sectioned. That looks like a method to control an epileptic fit. I wonder if Elizabeth is the one being treated for that illness. О, бляха! Двумя способами изучили и два разных вообще момента. Кстати, действительно, один экзорцизм момент, а другой момент эпилепсия. И вот что правда, а что нет. Кстати, каким макаром выпить золотой эликсир? Кармелитовая вода, якорцы, золотой эликсир. У меня их 4 штуки. Окей. Все в порядке. Все стало на свои места. Трындец, трындец. Это вообще очень интересно. Давай, выходим. Это была комната Элизабет. Теперь нам надо бы в комнату Эмили заглянуть. Если я не ошибаюсь, она вот она прям здесь должна быть. Прям вот она. Хо-хо-хо. Хрен там плавал. А это чья? Тоже нельзя. Давай к следующую. Скорее, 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 следующую. Сильно задерживаться нельзя. То они начнут гундеть, визжать, верещать, скажут, а че это вы задерживаетесь? Мы вас очень долго ждали. Кто? Кто это? Пирю. Это пирю. К пирю нельзя. That must be the door to the room of the soldier I saw in my vision. Ага. Но офицер это Бонапарт. Да взламывай уже. Чё греха таить? Hannibal crossing the Alps. Another military success. Mm-hmm. Why do I get nothing but visions of horror in my room, and he gets victory after victory? Потому что это судьба, дружище, это судьба. Ловкость, опять ловкость. А что это? Мед? Не, нахрен мед, я уже боюсь этого меда долбанного. The Battle of Alexander at Issus, or how Alexander the Great triumphed over King Darius. Yet another one with delusions of grandeur. Опачки. Вот, кстати, статуя очень защищенного человека. By Machiavelli. A perfect read for anyone with a surfeit of ambition. That might come in handy. Устойчивость Наполеона. Окей. Devil's thorn. Угу. Камин недавно только догорает. Как? Камин догорает. Недавно его включали. Сложность. Им бдительность недоступна. Зашибись. Бдительности вообще ни черта нет. My dearest son,
I'm writing to implore you to act quickly. The situation is rapidly worsening here. Paoli continues to steer our motherland, Corsica, toward open warfare between France and England. His men are everywhere. We are obliged to go into hiding and are unable to remain in the same place for more than 2 days. I wouldn't be surprised if they targeted us soon. Make haste, my son. You hold our destiny in your hands. Your loving mother, Maria Letizia Bonaparte. Летиция Бонапарт. Офигеть. Ему мать письмецо написала. Видимо, его сюда отправили для того, чтобы он договорился о помощи какой-то оккультной, вероятно. Bicorn decorated with a cockade. It must belong to a French soldier. И что с ней можно сделать? Можно плюнуть внутрь, чтобы он потом одел себе это на голову. Во-во-во. Golden elixir, consume without excess. First, Getorix throws down his arms at the feet of Julius Caesar by Royer, two great army chiefs. My dear Napoleon, as previously agreed, I would like to ask you to join us in January on my island to participate in the high society meeting organized for the occasion. We shall be able to continue our discussion about our project for a new order for France. I have a proposition to make to you concerning your wish to put a strong leader at the head of France. I trust you to be discreet as to your coming. See you soon, Lord William Mortimer. Вот так. Классные чемоданы были, а? Так, что он тут читает? И нельзя посмотреть, что он читает. Здесь у нас что? Опять ничего. И здесь у нас ничего. Вода с полотенцем. French actor Talma is Nero in Britannicus, the last emperor of the Caesar dynasty. Ага. Янтарь. A fragment of amber. Опачки, у нас дополнительное очко. Дополнительное очко появилось. Вот снова шкатулка. Коллекционные монеты. Шкатулка это не рабочая. Нельзя выйти на балкон. Ну да, спалят, типа скажут. Ах ты скотина, ты взломал квартиру. И ничего, в принципе. В принципе, ни черта. Вот, кстати, здесь они играли. В шахматы. Конь должен был быть здесь. Неужели он сгорел? Хотя, что удивляться-то, наверное, и сгорел. О, а саблю я не заметил. It's a beautiful weapon. Levy damask blade. It's marked with the initials of the manufacturer in Versailles. Наполеон Бонапарт силен физическим атакам. То есть, в принципе, он и есть, видимо, самый защищенный. И он окажется самым слабым. Если это не про картину, конечно же, шла речь. А под медузой я даже не знаю, кого тут подразумевали. Вероятно, под медузой вероятнее всего подразумевали вот этого самого, как он там, лорд, не лорд, который в гости позвал всех вот этих вот людей. Да не могу я достать, я бы с радостью достал, но не могу достать. Might be better to take a different stairway.
А с тобой побазарить можно? А что, с ним побазарить нельзя? Different Stairway. Это кто? Эмили. Нельзя к Эмили. А это кто? Мануэль? Duke Manuel Godoy. Это Годой. А Годой мы... Дюк Мануэль Годой. Его, по-моему, мы не видели еще. That's me. Это твоя комната, но в нее уже войти нельзя. В этого черта можно войти? Ну, в смысле, в комнату, а не о том, о чем вы подумали. Текс. Ну, сюда тоже, конечно, нельзя войти. Президент Джордж Вашингтон. Джордж. А, ну мы с ним базарили, он уже визжит, как поросенок. Уйдите, уйдите, я не хочу с вами говорить. А это что? Стоп. А, это вся комната раздолбанная в труху. Это Элизабет. Чуть лестница заблокирована почему-то. Неужели надо сюда идти? Подожди, что там за значок-то был? А значок был какой-то, между прочим. Что-то странно, глюк какой-то. Ну там, видимо, владение самого этого главного. Excuse me, Monsieur de Richey. I really need to talk to you. Is this about last night? No, that was just a misunderstanding. I'm sure it was a little bit my fault too. There's no excuse for that man's horrible behavior. You ought to tell Sir Holm. Look, the only thing that I care about is that I've lost something precious. I'm not worried about Jack Peru. Как она себя чувствует, извиниться за свое бездействие, промолчать. I'm sorry. I should have stopped him from beating you. What's done is done. It was my fault, not yours. Don't say that. It's never the victim's fault. Look at your eye. My eye's nothing. Last night, I found out that your mother was on the island. What are you doing here? Ну почему вам это интересно? Excuse me, but speaking frankly, why would you care? I know your mother very well. Really? Yes, I have been in your mother's care ever since I was born. She nursed you. Oh, I wouldn't say nursed. No. I remember her stare, cold as ice. Her sadistic hands pressing over my mouth to silence me while I screamed in pain. I remember her knees, too. She held me down with them while she cut and burned scars into me. Hold on a minute. What do you mean? You can ask her when you see her. Huh. She's getting more and more agitated. А мы не посмотрели на ее сильные и слабые стороны. I've got to go. Wait. I need to know more about you and my mother. Why did she put you through all of that? There must be some reason for what she did. What's the point of rubbing salt in the wounds? I want to find out what really happened. No, you really don't want to know what your mother did when I shed my first blood at puberty. On the contrary. You can tell me anything. Let me be my own judge. I know your little game. You're no different from the rest of them. Но почему же? You couldn't give a damn about me. The only thing you're interested in is finding out about your mother. Don't say that. Not everyone wants to use you. Some people care about you, don't they? Take your father.
I'm sure he tried everything to save you. Sure, he tried everything. To keep me from upsetting his political affairs. Once I was declared insane, I was nothing but a burden that got in the way of his career. By leaving me with your mother, he made all the horrors possible. Помянуть сестру, значит. Haven't you got a sister? Yes. I'm sure she loves you with all her heart. She's the only one who cares about me. I would have put an end to it all by now if it weren't for her. Since you insist, I'll tell you how I met your mother. Thanks for trusting me. You see, ура, психология. When I was born, my mother often suffered from hallucinations and fits of anger. Soon people could barely recognize her. She became a completely different person. So my father spent an enormous amount of money paying for the best doctors, but none of them were able to cure her. The last resort was to call a priest. So, is that what your father did? No. He went to an expert in the occult. Ah, my mother. Her reputation already extended beyond our borders. Ooh. My mother's fits stopped at my birth, and Sarah de Richet concluded that the evil had passed into me. Not only did it encourage her to stay, but she took the opportunity to advise my father to separate me from the rest of my family. Jeez. That's how I was declared stillborn. My fate was decided that very day. Ooh, it would coincide with my mother's frequent trips to America. I had my first fit when I was 3. That's when your mother began her experiments to rid me of the evil inside. I understand how you feel, but I know my mother. I'm sure she had her reasons, even if it seems difficult to believe. Everything she put me through was all for nothing. My whole life was ruined for nothing. So what brings you here then? My father used to know Sir Holm. He offered to introduce me to the world's leading authority in the occult. Lord Mortimer. He was my last hope. Until I found out he had also invited your mother. It's got to be a coincidence. I don't believe for a second she's come here for you. You can't change my mind about this, Louis. My days are numbered, and I know it. Но почему же? Все наладится, все образуется, все будет хорошо. Блин, игра мне все больше нравится. Интересно. Очень интересно.